Я не взял сегодня с собой крепление на шлем, камеру, чтобы закрепить, а зря. Смотрите, в каком я красивом месте еду. Приходится ехать одной рукой, чтобы вам показать это красивое местечко хорошее. Мне оно нравится. Для прогулки с собакой вообще супер. Ну и на мотоцикле просто прокатиться. Вполне симпатично, приятно. Ух. Главное не упасть с одной рукой. Ехать не очень-то удобно. Но хороший, наверное, навык. Полезный. Такое красивое место. Ну а вы подписывайтесь, смотрите другие мои разные видео, дорогие друзья. До связи на моем канале. Вот интересно. Пока.